Так, исследование. Пока. Да, я раньше уже играл в эту игру, так что не удивляйтесь, что у меня тут прокачанные миры. Сразу же, как говорится. Давайте посмотрим. Ладно. Теперь окей. Погодите. Так, проверил, все давно хорошо работает.
твою уж налево. Наконец-то, блин. Любопытно. Ладно. Да блин. Блин. Ладно. Прикольно. А что мне тут делать? Ладно, потом.
Ладно. Серьезно? Ну ладно. Ладно. Уже нормально.
давайте его... Можно поставить его быстро. Ранним, так сказать. Да, я понимаю, что есть те игры, которые ты уже прошел, это странно, но... Ну и ладно. Если ты просто не понимаешь, как пройти ту или иную мини-игру, ты лучше сначала сам пойди и подумай. Можем будем и записывать. Говорю, один мой очень хороший знакомый. Если ты сначала не понимаешь, попробуй разобраться сначала, потом уже рассказывай. Хоть там. Также можно сказать о роликах на YouTube в интернете. Ладно. И последний выстрел. Баба! Ладно, на этом я с вами попрощаюсь. С вами был я, Десп. Всем пока!